friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. Welcome to the room of people who have rooms of people that they love one day locked away. Just because we check the guns at the door doesn't mean our brains will change from hand grenades. You living on the cycle. Эй, дружбан, привет, это я, да, ты на моем канале, и сейчас ты смотришь мое видео. Это превьюшечка, ну даже не превьюшечка, ну да ладно. И сейчас я хочу тебе рассказать несколько новостей. То, что у меня будет теперь видео выходить отредактированные, но они будут именно от моей руки записываться, и ты должен еще посмотреть ссылочки в описании, которые я там оставила, да, на 2 канала. Я не буду говорить, кто это. И ты услышишь об одном из этих людей у меня в этом видео. Я не буду дальше спойлерить. Так что ставь лайк, подписывайся, смотри мои другие видео, ставь там лайки и пиши комментарии, что мне дальше делать. И все. Всем бай-бай. Смотри дальше видео. Всем привет, Бейла, с вами я, Аня Бейл, и сегодня я хочу поговорить с вами о том, что видео будет 28 мая, потому что идут школьные годы. Да мы так не похожи, даже по цвету кожи. Становись в круг и руки выше, пусть нас здесь каждый услышит. Если вам это нравится, то не поставить лайк и подписку сделать. И еще подписаться на канал одному хорошего пацана, который играет в КС. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас подхожих. Двигайся в такт, вот так, don't stop. Тут каждому найдется место, повторяй себе. Ты не такой, как все. И пусть никто не поймет, но нас будет точно слышно здесь. Да ты не похожи, я не похожи. Мы не похожи на остальных, ничто не тревожит. Сегодня так можно, просто немного становиться другим. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас под кожей. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас под кожей. Слухачка, мне норм. Нормально, блин. Можно и так сказать. Я сейчас снимаю телефон. Мне кажется. У всех такие разные танцы. И нам они наговорят, нас нравится. Двигайся вместе с нами, не стесняйся, давай полетаем. Поднимай руки вверх, пока диджей нажимает плей. Да, это все, что нам нужно теперь. Просто поверь, да, мы сегодня немного не те, но стало время перемен. Волнами звука украсим букет, и тебе тут никто не скажет нет. Все равно, что мы не похожи. Одна музыка у нас под кожей. Все равно, что мы не похожи. Вообще. Я повелитель только на нига-нига-нига типа фотоснимки. Мои волосы словно пружинки, но зато он взрывает танцпол на любой вечеринке. Любят блондинки, любят брюнетки. У меня родятся шоколадные детки. Мы с вами одного дерева ветки. В космосе на разные тут планетки. Ничего, так что вы снимайте. То есть смотрите сами. Вот. Понятно, я не знаю. Скоро в школу, обидно. Но не надо париться. Я не успела снять. Захотела. Серьезно, очень хотела снять. Но не успела сегодня. Просто успела снять. Идеально. Мы радуемся трофеям, украденным стаканам из
из клуба Может быть, я буду и снимать регулярные поливаем какие-то видео. диджея. На чем Даже стоит не все, а свет, просто на как чем это стоит выглядит, свет. всё буду рассказывать с вами. По этим темным спорте. аллеям Может быть, еще что-то. не не заговаривай знаю. зубы. Не Никто знаю, так не умеет Ты на сказать нет мне вообще. привет. Привет. Да. Мне очень хорошо быть Ничего рядом не с знаю. тобой. Просто хорошо Сейчас мы быть переключимся ко рядом. мне на площадку. Мне очень хорошо быть рядом с тобой. Ну что же, я уже на площадке. Просто хорошо быть рядом. Быть рядом с тобой. Просто хорошо быть рядом. Мне очень хорошо быть рядом с тобой. Просто хорошо быть рядом. Ладно, потом придумаем. Для своих подписчиков. Ну что же, мы сейчас идем. Этот лысый водитель Так, ну что же, больше похож на бандюгу. И мы нарезаем по кругу, будет. не в силах расстаться. Я понимаю, по лестнице. По этим темным аллеям Все думают, что я не заговаривай зубы. Видишь, пойти? Кто так не умеет, как ты? Никто так не умеет, как ты. Никто так не умеет, как ты. Мне очень хорошо быть рядом с тобой. Просто хорошо быть рядом. Мне очень хорошо быть рядом с тобой. Просто хорошо быть рядом. Я выйду на свой этаже. Лечусь. Ну что, я уже почти у себя на этаже. Думаю, буду уже заканчивать. Я даже не знаю, зачем я снимала это видео. Но оно выйдет на канал. Сильно за полночь на двоих. Ладно. И Всем асфальт удачи, всем пока. С вами была я, остывает, Аня Б. трамвай Думаю, вам нравится это на видео. нас Ставьте двоих. лайк, подпишитесь на мой канал. Всем удачи, бай-бай. Ну и что же, сейчас Мне я очень хорошо быть рядом с тобой. Просто хорошо быть рядом. Мне очень хорошо быть рядом с тобой. Просто хорошо быть Я рядом. редактировала это видео за 2 дня. Быть рядом с тобой. Просто хорошо быть рядом. Мне очень хорошо быть рядом с тобой. Я решила Просто снимать хорошо быть рядом. день редактировать и снова редактировать. Думаю, тебе понравилось это видео. Бай-бай. Смотри мои другие видео и смотри. Внесу всякие ссылочки и пиши комменты. Бай-бай.